Аокигахара не просто лес у подножия горы в Японии. Это настоящее явление, которое приобрело зловещую известность на весь мир. Сюда, к подступам горы Фудзи, на протяжении нескольких столетий приходят сводить счеты с жизнью. Почему это стало роковой традицией и откуда возник столь странный интерес к лесу, который при этом и выглядит так очень зловеще? Лес самоубийц в Японии, Аокигахара. Почему туда лучше не ходить? У подножия горы Фудзи находится